параллельно, иди возле них. Метра два от них, иди. На черном фоне. Ветерок 8. Что ты ветерок снимаешь? Ветерок, ветерок. Ведро Мы больше это, вас рыбы поймали, ветерок. это ведро 25, а это сколько, Вадим? Это 7? 10 почти. Селедка, и всю лодку испачкала. Двигатель прошел модернизацию. Кому будет интересно, расскажу, что именно делали. Да?